Сегодня утром в Москве рекордный налет украинских дронов. Московский НПЗ в Капотне горит и взрывается. Тяжеленная крышка резервуара, которая взлетает как кусок конфетти. Это зрелище, которое один раз увидишь, второй не спутаешь. На момент написания ролика горение продолжается. Окраины Москвы затянуты черным дымом. В ближнем Подмосковье, как минимум в Балашихе, выпал нефтяной дождь. Надо понимать, нефтеперерабатывающий завод – это не просто какое-то промышленное предприятие, которым числа нет. Московский НПЗ 8-й в России по переработке. Глубина переработки 84%. Это не какая-то лавочка по выпуску мазута и дизеля. Это современный бензиновый НПЗ, 60% выпуска которого приходится на светлые нефтепродукты. А доля высокооктановых бензинов в общем выпуске 100%. Завод очень важный, реконструирован совсем недавно. Основные компоненты перегонки и очистки введены в эксплуатацию в 2020 году. Проектная мощность установки первичной перегонки нефти 6 миллионов тонн в год. Московский НПЗ – единственное такого рода предприятие в Москве и области. В соседних с Москвой регионах такого рода еще два – Рязанский и Ярославский. Оба в этом году подверглись атакам, оба приостанавливали работу. И не до конца понятно, что с ними сейчас. Всего в России таких предприятий в эксплуатацию введено 39 штук. Но понятно, что какой-нибудь комсомольский НПЗ в Хабаровском крае Москве с обеспечением горючим никак не поможет, а предприятия Центральной России атакуют каждый день. Мы не будем изображать из себя экспертов, но кажется, что Украина поставила себе задачу лишить столичный регион топлива на заправках. И, в общем-то, преуспевает в этом. Не номинальный топливный кризис с нормами отпуска типа не более 100 литров и запретом заправлять в канистры, а реальный топливный кризис в столице, когда бензин на заправке не приедет просто потому, что его не изготовили и неоткуда его привезти. Это звучит настолько же безумно, насколько сейчас, с атакой по НПЗ в Капотне, ожидаемо. Если неделю-две назад мы с изумлением смотрели на топливную блокаду Крыма, то сейчас представляется вполне реальным, что в столице одного из главных экспортеров нефти в мире просто исчезнет топливо, а вместе с этим встанет вся повседневная жизнь и экономическая активность. Мы сами себе не верим и ни в коем случае не называем это прогнозом. Мало ли, какими способами наладят снабжение бензином в Москве. Но пока это выглядит как вполне реальный кризис, как минимум очереди и талоны. Но кроме физического и экономического ущерба, такого рода прилеты – это ущерб еще и политический. И вот тут мы разбираемся уже сильно лучше, чем в топливно-энергетическом комплексе, в котором не разбираемся вовсе. О чем сегодня и поговорим. Только перед тем, как начнем, напомню, по ссылке в описании вы найдете способы, как обойти блокировки интернета, в том числе бесплатные. Среди платных там есть VPN Liberty, который дает 30 дней попробовать бесплатно, без привязки карты. Представление о власти нашей держится на целом списке иллюзий. На представлениях граждан о том, на что государство способно. Людям внутри и снаружи страны потребовалось несколько месяцев, чтобы убедить себя. Армия, которая вторглась в Украину, это действительно вся армия. Единственная армия, которая у Путина есть. Додики в дедовских бушлатах, Росгвардия с пластиковыми щитами, советская техника без горючего, сухпайки с просроченным паштетом, командиры с бумажными советскими картами. Это действительно та самая армия, на реформу которой Путин угрохал $1 триллион. Даже самые большие противники Путина, даже самые умудренные западные эксперты долго ждали, что Путин прекратит шутить и вытащит свою настоящую армию и начнет воевать всерьез, развяжет настоящую эскалацию. В это верили даже те, кто и сам служил, кто своими глазами видел систему, где украдено все до последнего болта, где вранье начинается с сержанта и заканчивается генштабом. Даже наблюдавшие это все воочию верили, что где-то есть другая армия, настоящая. И до тех пор, по крайней мере, пока на фронт не поехали зэки из колоний, большинство продолжало эту настоящую армию ждать. Сколько ни смотри в цифры, очень сложно поверить, что у российского государства могут прям вот взять и закончиться деньги.
что правительственные чиновники в какой-то момент взглянут на текущие счета и поймут. Они не могут перевести деньги на зарплаты учителям в регионах, не могут пополнить баланс социального фонда, чтобы выплатить пенсии, не могут рассчитываться по госконтрактам больше. Мы слишком привыкли воспринимать бюджет государства как бездонную сущность, что богатство – это больше, чем цифры, которые мы можем увидеть, что оно за пределами человеческого понимания. Мы не можем поверить, что государство способно обанкротиться, как киоск с шавермой. Кажется, что для киоска с шавермой существует какая-то другая арифметика. Сколько бы мы ни знали, как бы плохо к начальству не относились, но каждый раз крайне тяжело расставаться с иллюзией. Каждый раз понимать, что государство наше совершенно не тот всемогущий монолит, которым само себя представляет. Каждый раз осознание, что государство может перестать справляться с накопленными проблемами, становится открытием, с которым не так-то просто смириться. Ведь иллюзии нам внушали не год, не два, а четверть века. Мы на них выросли. В череде таких иллюзий особняком стоит город Москва. Столица, которая для государства единственная настоящая ценность. Обстрелы Белгорода с первых месяцев войны, взрывы на военных аэродромах где-то в глубине страны, заход ВСУ в Курскую область, нефтяной дождь над Туапсе и Пермью – это все не бьет ни по каким иллюзиям. Все прекрасно отдают себе отчет, что Курск, Туапсе, Белгород, Пермь нашему государству и в мирное время были до одного места. В нашей культуре есть даже специальное понятие – регионы, которое всегда произносится особым пренебрежительным тоном. Регионы. Кроме Москвы, может быть еще Питера и частично любимой путинской игрушки Крыма, все остальное – это места, которые существуют постольку-поскольку. В фольклоре регионы – это места вяло текущего социального кризиса. Вот пока в Москве играются с электробусами и ежегодно меняют поезда метро, как айфоны, в регионах ходят автобусы марки ПАС. Подобные еще самого Путина отвозил в запас. И электричка Рижского вагонзавода, которая застала еще Брежнева с приличной дикцией. Без единого USB-порта, зато с винтажными деревянными лавками. Пока в Москве масштабная программа реновации, в регионах по полвека не могут аварийные бараки расселить. В регионах, при взгляде из Москвы, все всегда не слава богу. Вчера у них трубы взрывались от старости, а сегодня нефтебазы от дронов. Всем понятно, что особо лишней копейки им никто не даст. Лишнюю зенитку никто не пришлет. Белгородская область, которая уже 4 года в зоне активной войны, где каждый день воют сирены, а на улицах стоят бетонные убежища, это для иллюзии властного всесилия не важно. Все понимают, что власть в Москве не для Белгородской области существует. Но в Москве же все всегда будет хорошо. В стране пенсии отменят. Эстония Псковскую область захватит. Новый Пригожин объявит себя князем ростовским. Пожары, взрывы, сокращения, забастовки, невыплата зарплат. Неважно, что будет в регионах. В Москве будет литься апероль на верандах. Надо будет до последней пушки, до последнего патрона все свезут в Москву. Шахты с ядерными ракетами оставят без ПВО, но Москву защитят. Нигде бензина не будет, в Москве будет. Везде будет взрываться и гореть, но не в Москве. Иллюзия эта настолько глубоко в нас зашита, что очень сложно поверить глазам своим. Поверить, что завод в Капотне, который отвечает за снабжение топливом всего московского региона, теперь горит. Что до него второй день подряд долетают дроны. И если вчера результат попадания выглядел как не страшное, в общем-то, локальное возгорание, то сегодня это уже вполне конкретный взрыв. Но в реальности-то оказалось все совсем иначе. Об этом после небольшой рекламы. Посмотрите, пожалуйста. Если вы учите другой язык, то наверняка знаете, учить нужно каждый день, чтобы вы не вспоминали грамматические конструкции из раза в раз, а использовали их автоматически, как на родном языке. А еще крайне важна регулярная практика. Ведь то, что вы не используете, в памяти не откладывается. Так устроен наш мозг. При этом репетитора позволить себе может не каждый. Да и терпеливый друг-носитель есть тоже не у всякого. Зато у вас наверняка есть Telegram, и вы можете добавить себе ИИ-бот Чатти и практиковаться с ним. И в письме, и в говорении, записывая голосовые. Чатти не только вас поправит и объяснит, где вы ошиблись, и как нужно правильно, но и даст осмысленный ответ, чтобы вы могли практиковать реальный разговор. Давайте попробуем. Вот нас оператор тут как раз изучает английский. Hey Chatty, I'm late to my work because my cat got sick.
Your sentence is clear. A more natural way is, "Hey, Chatty, I'm late for work because my cat got sick." We usually say, "late for work," not "late to my work." By the way, is your cat okay now? Ссылка на чате в описании. Попробуйте прямо сейчас, это бесплатно. А если вам нужен не просто бот для практики, а полноценная образовательная система, которая шаг за шагом доведет вас до нужного уровня, у создателей чати есть школа английского Chatty School, где совмещены занятия с преподавателем и практика с ИИ. Первый урок бесплатный. На нем определят ваш уровень и слабые места, подберут вам персональную программу под вашу цель. А дальше вас ждут занятия 1 на 1 с преподавателем, живые разговоры с носителями и практика с чате не даст забыть пройденное. Личный куратор будет на связи и подстроит программу под ваш темп. И вы сами заметите, как начнете думать на английском, а ваши фразы станут более грамотными. Ссылку на школу тоже оставлю в описании. По промокоду КАТС действует скидка в 50%. Спасибо, что смотрите рекламу, она позволяет каналу оставаться независимым, говорить, что мы хотим и когда хотим. Продолжаем. Мы говорили об иллюзии. Чего бы, мол, в остальной России не происходило, а в Москве все всегда будет хорошо. Так вот, оказалось, что у Москвы нет никакого своего особенно волшебного ПВО. Что не баллистическая ракета, не томагавк американский, а неспешный дрон с мотором от мопеда может просто взять и прилететь по главному объекту топливно-энергетической инфраструктуре столицы. И что это не эксцесс, не разовая какая-то ошибка. Вчера долетел и сегодня долетел. В Москве по поводу этого завода шла давняя дискуссия, мол, портит воздух на юго-востоке. Теперь отказ правительства Москвы выносить этот завод из столичного жилого района, похоже, придется пересматривать. Хотя то, что осталось, вряд ли, когда догорит, будет наносить какой-то экологический вред окружающей среде. Мы, конечно, не эксперты по нефтеперерабатывающим заводам и точно не знаем, что именно там горит. Но, судя по кадрам, горит там все, и заводу кабздец. Никакой нефти он, похоже, перерабатывать больше не будет очень долго. По инфраструктуре удар мощный. Но по восприятию власти гражданами это даже может быть более мощный удар. По иллюзии, что она способна защитить даже не страну, но саму себя, свою цитадель, свой главный город. В очередной раз, уже слишком часто за последние 4 года, власть выглядит беспомощной. Власть может быть свирепой, репрессивной, несправедливой, вороватой, какой угодно. Убивать людей, строить дворцы и развязывать войны. Но власть не может быть жалкой и ни на что не годной. Черное небо над окраинами Москвы, нефтяной дождь в ближнем Подмосковье, дроны, которые летят над столицей с маневренностью курсанта авиашколы на первом занятии и долетают при этом до цели. Это все эпизоды, когда власть выглядит жалкой. Если могут долететь до московского НПЗ, это не проблема НПЗ и не проблема Газпромнефти. Нет, конечно, им сейчас не весело. Но вообще, это проблема глобальная. Это просто значит, что долететь могут куда угодно, ударить почему угодно. Все, кто следит за войной, хотя бы в полглаза понимают, что в России жесточайший дефицит ПВО. Что украинские удары во все больших масштабах надежно отбивать невозможно никак. Но то в России, а это ж в Москве. В регионах, кстати говоря, хотя бы систему оповещения за эти годы худо-бедно наладили. На видео прилетов с регионов мы хотя бы сирены слышим. Какие-то уведомления приходят. Но в Москве власти, очевидно, сами настолько уверовали, что город этот на другой планете, что ничто здесь не должно нарушать привычное течение московской жизни. Что в этот раз никто не задался даже вопросом оповещения. Видимо, кому-то кажется, что вой сирен воздушной тревоги над Москвой будет вызывать самые мрачные ассоциации. Что звуки из 1941-го ударят по иллюзии нормальности, безопасности, по иллюзии мирной жизни, пуще любых реальных прилетов. В итоге стремление до последнего поддерживать такого рода иллюзии разрушает их еще пуще. Оказывается, в критический момент власти ни в стране, ни в городе нет вовсе. Всем понятно, что Путин ни слова не скажет и вообще на неделю с глаз скроется. Но это его модус операнди со времен гибели подлодки Курск. Тут ничего нового. Однако власть, которая всем рассказывает о своих радарах, ракетах, спутниках, которая без конца гоняла парады с новейшими образцами супероружия, вот эта самая власть оказалась негодна даже на то, что власть умела при Иване Третьем бить в колокол с каланчи, если в городе беда.
Оказалось, что неуязвимость Москвы – это просто одна из идей, которую сами придумали и сами же в нее поверили, которая держалась ровно до тех пор, пока производство дронов в Украине не вышло на индустриальные мощности. По Москве, оказывается, не прилетало не потому, что это невозможно, а потому что толком еще не летело. Не летело достаточно много, достаточно быстро. Москву успешно защищали, пока защищать толком было не от чего. Оказывается, все в нашем государстве так. Все есть, пока кто-то не решит проверить. Деньги есть сколько хочешь, пока не приходит время платить. Вторая армия в мире есть, пока не идет на Киев. Есть спецслужбы, пока на место митингующих хипстеров не приходят настоящие диверсанты. И Москва абсолютно защищена. В ней нет и не будет никакой войны ровно до того дня, пока Зеленский не решит в нее войну привести. Российское государство всегда на месте, когда не надо. Доконать всех своим вонючим мессенджером Макс за этим не заржавеет. Но вот набить в терминале оповещения смс-ку и разослать жителям, когда над ними пыхтит этажерка со взрывчаткой, тут государство исчезает. В чем вообще роль такого государства? Что в нем неприкосновенно? Что оно точно защитит? Самого Путина точно защитит? Так по Путину еще никто не стрелял. Москву это государство тоже точно должно было защитить. Это точно тоже никто не оспаривал, пока не прилетело. Государство точно выплатит свои долги, пока не придет время платить. Вклады из банков точно выдадут, пока не придет время снимать. Вообще государство во всем справится, пока не придет время с чем-то справиться. Такого рода прилет – событие, конечно, гораздо более политически значимое, чем физический ущерб, который катастрофичен сам по себе. Каждый такой прилет подрывает веру во всесилие власти, в ее способность справляться с настоящими, а не вымышленными угрозами, в ее способность справиться с очередным жареным петухом. Демонстрация слабости, некомпетентности, неспособности распространяется на все – на войну, на безопасность, на экономику. Наконец, что самое главное, распространяется и на легитимность, на убеждение, что власть является властью. Любая легитимность – это иллюзия, а каждый такой удар – разрушение иллюзий. До завтра.